Здравствуйте, меня зовут Дмитрий и вновь наш канал Печь Обзор с вами. Сегодня я хочу вам рассказать один из, кстати говоря, первых, еще никто не снял никакой обзор, еще никто не трогал, не разжигал данную печь. Мы, как обычно, стараемся вас, дорогие друзья, первыми, скажем так, удивить новым печным и каменным оборудованием. И поэтому сегодня перед вами печь Канария производителя Liseo. На данный производитель мы уже снимали несколько обзоров, где мы вначале показали как раз таки вот такую же печь Канария и печь L71. И эти обзоры вы можете посмотреть на нашем канале, соответственно. Сегодня печь Канария немного в другом исполнении. Изменился цвет. Цвет стал белым, я бы даже сказал, не совсем уж ярко-белым, а больше кремовым, такой спокойный оттенок. И появились у нее специальные такие графические элементы. Вот, например, на дверце зольника у нас появилось и по бокам печи. Выглядит это, конечно же, намного симпатичнее и лучше, чем это было, когда у нас просто была плоская поверхность. Печь стала интереснее, в некотором случае даже, можно сказать, позитивнее. Я считаю, что в интерьере дома она будет выделяться. И если человек хочет, чтобы зашедший в дом обратил на печь внимание, то, конечно же, он такой эффект получит. Дорогие друзья, сегодняшняя наша главная задача – это показать вам то, как горит огонь внутри топочной камеры данной печи. Потому что печь может быть, например, трижды красивая, но гореть огонь не может быть очень плохо, соответственно. Но я уверен, что в данной модели под названием Канария огонь будет гореть очень красиво. И в этом мы сейчас и постараемся убедиться. У нас очень сухие дрова, качественные березовые. Я думаю, наша печь очень быстро, красиво разгорится. Дорогие друзья, резюмируя наш сегодняшний обзор, хочется отметить следующее, что печь Канария в новом цветовом решении, она горит никак не хуже предыдущей, а благодаря вот такому окрасу станет намного заметнее в вашем интерьере дома. Теперь я бы хотел рассказать вам еще раз о технических характеристиках печи Канария, и они следующие. Номинальная мощность печи от 8 до 14 кВт, ширина 520 мм, высота 929 и глубина 380 мм. Вес печи равен 150 кг и диаметр отводного патрубка 120 мм. Ну а вам, дорогие друзья, большое спасибо, что продолжаете нас смотреть. Смотрите нас и далее. С вами был Дмитрий, наш оператор Сергей. Не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки, писать комментарии. Всем пока!